Обзор обзор новой техники, да. Обзор новой техники. Да. да. Потом это можно вот так вот поставить и это жопа жопа, и жопа ты... холодная, можно жопа. Попа, разобрать. что ты Жоп... не, ну обзываешь. обзываешь Да, конкретная. 500 гривен, значит, факс-труп. Да. Так, это чек ты взял, все взял, лучше знаешь, мало да, ли что. Да. Да ничего, кстати, так. сразу меняли быстренько, хорошие ребята, ничего. Ну, видно, меняют там часто, поэтому... Не, ну зачем? Смотри, меня... я им сказал, что вот эта вот резетка начала плавиться. Зачем лишние проблемы? Ой-ой-ой. Не, ну зачем? Если бы что-то не работало. А то... ты на маяке, не узнавал там? Да не вот куда. Термин. термин на да. маяке там стоят и да, эта бутылки. Петробин. Пост, да, специально. Так, тут мы распаковали, в этом пакете ящик, не, мы ну, посмотрим тоже. Интересно, у ну О, и сардины! сардины. Ты, ты что, кушаешь консервы? Да, а, кинь кинь сардины. Нет, то что, это интересно, ты покупал да. или по блату где-то? Что? Нет, где не, покупал, конечно. Покупал? Да. И сколько сейчас кильки стоит? А я не помню, сколько за это гривен 60, по-моему. 60? А 80, по-моему. Охренеть, нет, ну, а ты думал, не, ну сардины да. еще, красивые банков выглядит и все. Ну консерва такое, ты понял, что это все гей, Там ничего больше интересного. Снореты надо? Нет. Обзор. Там картопля еще у тебя. А картопля сейчас почем? Опять ты куришь. Давай лучше тебе расскажу обзоры, девушек. Ну ты начал шмалить. Ну так убери свою эту. Да не надо мне говорить. Свистульку. Свист. Свист только свой, вот Енчик. О, давай, Ну говори, твой звук будет слышать. Где обзор, обзор сделаем пляжа. Нема этих, как его. Нема, нема. Русала. Да, русалки все уже в зимнюю спячку ушли, Янчик. Хорошо, будьте здоровы и счастливы. Сейчас пока спрячь, скажешь, пока, да, Янчик все, без этого. Вот а, ты любишь, свежий воздух. Смахли элик. Как, как еще? Смахли элик. Это что значит? Это на арабского. Доброго дня. Доброго дня всем, да? да. да? Всем? Без исключения. Да, и но... даже этим. Не, этим нет. Этим нет. Этим я бы что-то по-другому по-арабски сказал. Ну скажи. это Они такие тупые, они все равно ничего не знают. Ну скажи по-другому. Хорошо. Пока-пока. Все.